которая программа, городская целевая программа. Здесь тоже я хотел бы сказать, что у нас, к великому сожалению, около 1500 детей-сирот в городе. Всего у нас 8 приемных родителей, 8 семей, где вот прекрасно проживает 46 детей. Мы также встречались с, с этими семьями э, и поблагодарили и э, замечательные люди замечательные как бы родители и дай бог побольше таких семей э, дай бог чтобы мамы папы вот не оставляли детей э, вот сиротами здесь э, тоже необходим вот этот акцент mm -hmm. он для нашего города проблема mm -hmm. Федосус Нединович у нас есть еще вопрос от телезрителей давайте послушаем yes. Алло добрый вечер Алло Алло, мы слушаем ваш вопрос. Алло, можно? Да, пожалуйста, говорите. Можно, можно. Скажите, пожалуйста, в этом году вакцинация от просудных заболеваний э, ну, пассивно проведена. Потому что вот я отношусь к строителю, там постоянно нету вакцины. Как или денег нету, или действительно задержка, или что такое. Подскажите. Все. Спасибо за вопрос. В принципе, вот на определенный объем количества жителей, это 100% для всех вакцины не может быть закуплено, потому что есть коммерческие предприятия, для них они приобретают самостоятельно, платят за свой счет. Платят, да, угу. за свой счет. Но для бюджетной сферы э, закуплено э, ну, тот достаточный объем, который Департамент здравоохранения определил. И на эти цели выделены деньги. Э, они, э, я думаю, я просто сейчас не могу сказать, они, э, я думаю, уже реализованы. Mm -hmm. Ну в первую очередь прививки, наверное, тем группам, которые должны получать эти прививки, это медики, дети, ослабленные, пенсионеры, они получили прививки. Спасибо. Я, если это вопрос, вот я хочу uh -huh. сказать, если э, у меня прием, э, я могу детально разобраться, по, в каком предприятии работает строительное, потому что это строительная организация, это коммерческое предприятие, акционерное общество. Значит, э, почему руководитель так себя не, не преобразовал, да. да? обратиться у меня прием э, в следующую среду, в следующей неделе, э, в среду в 16 часов. 21 числа да. в 16 часов записаться да. на прием, чтобы получить более точный ответ. Да. Спасибо. Мы сейчас прервемся ненадолго, а затем продолжим нашу mm -hmm. беседу. Пожалуйста. Мне для счастья надо собаку. А я хочу, чтобы мне родители подарили куклу. А я хочу, чтобы в моем дневнике были одни пятерки. Как мало надо для счастья детям, но мы-то знаем, что все не так просто. В жизни мы часто сталкиваемся с очень неприятными и даже на первый взгляд безвыходными ситуациями. Детей обижают, не понимают, отвергают, бросают, но выход есть всегда. В любое время вам его помогут найти. Центр социальной помощи семье и детям Кардея, улица Омская, 64А. Отделение профилактики без безнадзорности несовершеннолетних. Телефон 46 87 21. Управление по опеке и попечительству администрации города. Улица Интернациональная, 35А. Телефон 26 64 42. Социальный приют для детей и подростков «Арго». Поселок Магистраль, 7А. Телефон 21 04 28. Детская общественная приемная в составе территориальной комиссии по делам несовершеннолетних и защите их прав. Улица Нефтяников, 88. Телефон 44 81 73. Дети должны знать, что такое счастье. Выход можно найти из любой ситуации. Ситуации, ситуации. ситуации. Я напоминаю, что в прямом эфире программы Кворум сегодня мы беседуем с заместителем председателя Думы города, председателем Постоянной депутатской комиссии по социальным вопросам Фердаусом Хуснаддиновичем Галеевым. Фердаус Хуснадинович оператор мне подсказывает, что у нас есть еще вопрос от телезрителей. Давайте послушаем. Алло, мы слушаем вас. Алло, Алло слушаем Добрый вечер. А, вопрос вот какой: хотелось бы узнать, когда будут переселять жители с улицы Заводской 10Б. Половина семей переселили прошлой весной, а девять семей остались э, так и не переселенными в новые дома. Э, вообще, как планируют поступать с этими семьями, так как в дом уже заселили э, как бы временных жильцов для проживания. Этот дом. Э... В старом вартовске. нет я понимаю в старом вартовске по моему жители они приватизировали его вот, я знаю такой факт что значит, из этого дома угу. переселили тех семей тех жителей которые у которых квартиры были очень очень в ветхом состоянии вот остальных пока вот наверное как бы следующий поток, потому что э, те, те люди, которые там э, действительно оставаться уже невозможно было, и могло обрушиться или потолок или что-то там угу. вот э, такие, такое состояние не, не, не совсем хорошее. А э, дальнейшего вот э, уже переселение, я думаю, будет э, ну по мере появления, потому что э, там э, в этом доме, насколько мне помнится, что они приватизированы. Квартиры. Квартиры, жильцы да, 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 квартиры да, вот, остались. Да. Хорошо, спасибо. Есть еще один э, вопрос. Давайте послушаем от телезрителя, затем продолжим нашу беседу. Алло, добрый вечер. Алло. Добрый вечер, говорите. Добрый вечер. Добрый вечер. Это житель города Нижневартовского. Вот. А к Фердаус Хадсудиновичу такой вопрос. Вот мы имеем своих частных лошадей, но нам на... Елку вот на горках не разрешает администрация катать детишек. Вот как это выглядит? Во всех городах в Хантамансийске, в Мегионе есть конноспортивные школы, и этим занимаются. А в Артовске этого не хотят. Я думаю, э, э, не то, что не хотят. Там э, не совсем безопасно э, на этой площадке, где э, вот стоит елка. Во-первых, маленькая площадка. Во-вторых, там, если по автомобильным дорогам, то мешает движение автотранспорта. Если это внутри елочной площадки, там народ у нас отдыхает и двигаться на лошадях просто нигде. Я думаю, для того, чтобы вам этот бизнес как бы реализовывать, необходимо согласовать как бы улицу или точку место, место, место где можно вести, да, где, э, можно везти, где и ГАИ не будет препятствовать, где и власть разрешит, где э, и народ э, будет знать, что здесь есть лошади для, э, для того, чтобы детей своих покатать. Угу. Поэтому я думаю, на, вот такое согласование необходимо иметь. Спасибо. Фердос вот сегодня основная задача – это сохранить производство. Но не менее важно, наверное, сохранить подготовленные кадры. Вот для нашего региона это особенно важно, потому что люди, потеряв работу, могут попросту уехать на большую землю. А в посткризисном мире, как отметил наш премьер Путин, вот роль человеческого фактора кратно возрастет. Что можно сделать вот сегодня в Нижневартовске для того, чтобы сохранить кадровый потенциал для будущего? Во-первых, хочу сказать, что у нас в нашем городе, вот по тем документам, которые мы имеем, по тем справкам, справочным данным уже отчетам, mm -hmm. трудовой деятельности заняты 147 тысяч человек. Вот такая большая цифра. Из 240. Считайте, что около 50 тысяч у нас дети, значит, около 26 тысяч у нас нет.